данной организацией мы работаем достаточно давно. Раньше она называлась «Фрацель», сейчас «Веб-Пульт». Но тем не менее, то есть мы с этими ребятами уже лет, наверное, 7 или 8. Точно я не помню, но это уже и не важно. Скажем так, мы уже настолько друг к другу привыкли и притерлись, что мы уже друг без друга, наверное, не существуем. Хотя я один из таких самых вредных, наверное, я так думаю, и придирчивых клиентов. Но тем не менее, то есть им удается выполнять все требования, то, что от них просят. Иногда нам приходится модернизировать сайт, чуть ли если не в полном объеме, но процентов на 50 полностью его переделывать. То какие-то протоколы новые появляются, то появляется новая информация, то еще что-нибудь, то SEO-продвижение у нас идет. Чем комфортно работать, вот, допустим, поменялось какое-то законодательство, да, и наш сайт, согласно медицинским показателям, должен быть в соответствии с данными приказами. И работа должна происходить достаточно быстро. И в этом отношении, конечно, им нужно отдать должное, потому что они эти функции выполняют в полном объеме. Работая с компанией, есть люди, с которыми мы общаемся только по телефону. Но при всем при этом, то есть качество обслуживания не падает ни на йоту. Если у вас есть какие-то такие нестандартные решения, то я прям рекомендую сюда обратиться, потому что я неоднократно обращалась с нестандартными вопросами. Вот мне что-нибудь придет в голову, вот хочу вот так и никак иначе. По крайней мере, когда ставишь цели и задачи, ребята подходят с толком, с расстановкой и все-таки вникают в проблему и пытаются ее решить всеми возможными способами, обсуждая и не придумывая то, что им в голову пришло. Все-таки ориентируются на клиента.